где это, блядь? На кого смотреть-то, блядь? Посмотрите, как они напряжены. Мне кажется, они специально бег перед кантри-кроссом еще тренируют. Не только из... Thank you.
пиздец. Смотрите, вот что происходит с человеком, который проехал кантри-кросс. Да, собственно, всего лишь. Ничего особенного, в принципе. Чуть-чуть пыли пожрали, блядь. Фу. Но в целом гонка заебись.
Вообще. Кто не поехал, тот мудак. Ну я шучу, конечно. Ну очень здорово. Серега валялся, видел? Нет. Сейчас вот прям на этой горке. Не, смотрю, не флаг мой. Ну что, живой? Вот еще один. Пизда, нахуй, я последний раз ебнулся. Все, хорошо полетел? А что, как там? Да, блядь, этот мудак, нахуй. Воу-воу-воу, нахуй. Я, получается, вниз, нахуй, не по прямой, а вот так наискось вылетаю. Из-за этого педрила, блядь. И нахуй кубрю. И тут Гарик, нахуй. Блядь, нахуй, второй круг привез, ёпта. На последний. А я тебя еду, блядь, ты заметил, то, что с каждым кругом все лучше и лучше еду. Хуй знает. Наконец, я последний круг вообще тяжело ехал. Я раз, еле доезжал. Ты что-то много времени потерял? Да. Да, нет? Я, наверное, полкруга потерял. Где? Ну ты хочешь сказать, что я впереди приехал? Да. Ты хочешь сказать, ты мне один только круг привез? Да. Я тебя один раз видел. Я вообще тебя не видел, на самом деле. Я, блядь, улетел в канаву, там. Блядь, а я в первой десятке, ну где-то впереди стартанул, не, даже не в десятке, блядь. Дайте воды, я стартанул. Дайте... Блядь, и на ебаных кочках наебнулся, блядь. И прям все, блядь, пока там нахуй. Дорожный. Да, я, наверное, блядь, минуту три, наверное, потерял, блядь. Бля, ну если б я не ебнулся, ты бы, наверное, вряд ли меня второй раз догнал. Ну я думаю, да.